так и работает генератор. Mm -hmm. изумительно он работает основная проблема э, многие не знают даже производители стабилизаторов проблема не в стабилизаторе проблема в генераторе э, вопрос этот очень часто поднимается там, на форумах и там, на выставках вот почему от котел не работает от генератора он не должен работать генераторы предназначены для переносного электроинструмента Почему у нас сделано, почему у нас резетка 220, у американцев 110? Они немножко умнее нас. Если мы беремся за одну, почему в Львове у вас межфазная 110? Это на самом деле очень правильно сделано. Ноля нету. У вас фаза и фаза. Между фазами 220. Если вы возьмете за один провод, между вами и землей будет 50 вольт. Это не опасно для человека. Если мы в обычной стандартной сети 220 за нулевой беремся нам ничего, а за фазный у нас тут 220. Вот так и с генераторами. У них сделано две фазы, у них нет нулевого проводника. У них фаза и фаза выходит. Они предназначены для переносного электроинструмента. Если человек работает там в огороде, в саду на стройке, перебился провод, это я забыл, как система, система изоляции 2, по-моему. По-моему, вторая группа это изоляция. То есть перебился провод, человек взялся там, ой, щипнуло, но не убило человека. Для этого. А мы же приспосабливаем генераторы, которые должны работать для перфоратора или для строя. Мы же для дома приспосабливаем. Поэтому, чтобы он работал, надо один из проводов соединить с заземлением. Надо из двух фаз, ну там у него две фазы, ну рисовать некак. Вот у него обмотка, И вот у него один провод выведем, и второй провод выведем. Один провод на землю. Да. Вот один провод мы садим на землю, на землю. Все. У нас вот это получается ноль, вот это получается фаза. У нас котлы работают, вся техника работает.